рассказывать любую историю, и вы в этом убедитесь на примере Шедевров мировой литературы, начиная от войны мира и заканчивая прощая оружием, Это рассказывать все случившееся в хронологическом порядке. Человечество пока ничего более остроумного по части рассказывания истории не изобрело. Начинаем сначала. Если у вашей истории есть предыстория и вы ее знаете, и люди не слишком хорошо с ней знакомы, а даже если и знакомы, предположите, что вы затянули сейчас в текст какого-то читателя, который вообще не в курсе. И первый раз в жизни слышит слово Стас Михайлова и не знает, откуда он взялся. Вот тут вы начинаете рассказывать про то, что еще в 2008 году Стаса Михайлова не знал никто, кроме его мамы. Но внезапно там, первый, первый концерт там, в ДК «Октябрьский» он дал, и вы рассказываете вот конкретно его пути, как там за три года человек из никого стал суперзвездой. Ну, потому что у меня, например, тоже возникает вопрос, откуда вообще он взялся? Вроде его совсем недавно не было. А вот здесь вы рассказываете человеку, откуда он взялось. То же самое с Брадиевской историей. Про прадик вы начинаете рассказывать с того, что вот, три года назад в селе случился странный случай. И затем события развивались таким образом. У нее репутация была не очень хорошая изначально. Но человек должен знать эту предысторию, потому что в любой истории хорошо бы иметь какой-то программу. То же самое про кетолог. Ну, здорово бы сказать, что это поселение здесь вообще возникло потому, что здесь была благоприятная бухта для китовой потому что киты сами приходят сюда заниматься любовью, вот. И люди из-за этого построили в этом месте город. А теперь киты заканчиваются, и что дальше с городом будет непонятно. То есть не прошло и шести веков, а, в общем-то, китов в секторе перебили. То есть ненадолго от Вот. И как Когда вы начинаете с концовки случившегося, вот он Сергей Курченко, купил его и начинаете рассматривать клубок в обратной последовательности. А до этого этот человек купил металлист, а металлист он купил после того, как в прессе появилась его фотография, а его фотография появилась после расследования, а, а на это расследование людей натолкнул тот факт, что непонятно, кто управляет рынком украинского сжиженного газа. А украинским рынком сжиженного газа управляет непонятно кто, потому что семья. Вот. Ну, то есть тоже такой нормальный, в общем-то, текст, который строится от обратной логики. Требует гораздо большей степени виртуозности и подходит далеко не для всех историй. Хорошо работает в детективных романах, точно так же хорошо работает в криминальной хронике. Если вы пишете репортаж про место преступления, очевидно, есть смысл начинать с какой-то прикольной детали. Например, про то, что Собаку потерпевшего нашли через три дня в Днепропетровске. Вступление произошло в Альбоме. Это прикольная деталь. Сразу хочется почитать дальше. А вот, реальная, кстати, история. А, ну, про то, как нашли убийцу чувака через собаку в питомнике. Очень классно. А вот, а в газете по-киевски было. Вот. А у них вообще была хорошая криминальная хроника, не помню, кто так писал. Кто писал криминал в газете? Кого а даже не. Здесь, вот Кач, он кстати, до сих пор, он, он иногда пишет для украинского языка, супер крутой чувак, он знает всех ментов. Вот он одно время для Фокуса тоже писал, мощный совершенно журналист, вот у него здорово такие штуки получались. Он хорошо начинает рассказывать историю про то, что мы находимся на месте преступления и вот уже служба значит уборки убирает такие все следы. А еще вчера здесь, по версии следователя, произошло следующее. И он ну, начинает двигаться в обратном порядке, а потом уже рассказывает, кто же... Он описывает сцену убийства, так, кто как ее реконструировал следователю, а описывает там, подозреваемых, только после этого приходит к тому, кто же, собственно, был убитый человек, и почему, вероятно, его могли убить, описывая его предыдущую историю. А, точно так же детективные романы. Мы зачастую э, оказываемся в том месте действия, когда все уже произошло, а, и а, хорошие авторы, типа Анатолий да, Кристи, нас двигают по разматывающейся цепочке в обратном порядке, приводя понемножку к мотиву преступления. Мы иногда чаще узнаем, кто преступник а, раньше, чем узнаем о его мотивах. Ну, это вот такой пример обратной логики. Ну, нужно быть очень умным человеком, чтобы так делать, но да, это можно проделать. То есть вы можете сделать по порядку или наоборот. А можете написать по порядку, а потом попробовать переписать текст наоборот. Это тоже очень интересно. Полезное упражнение, сделайте так разочек со своим текстом, желательно не очень большим для начала, чтобы вы вообще поняли, получается у вас это или нет. Вот. Следующая важная вещь в структуре это блоки. Если текст длинный, и он у вас состоит из более чем 3-4 тысяч знаков текста, в нем должны быть подзаголовочки. Ну, вот эти подзаголовочки еще а, называют называют сахтайтлы, ну, потому что они как бы второстепенные заголовки на самом деле. В них приставка под имеет не физическое значение, что они под заголовком, как в русском языке, а что они второстепенные, но тоже заголовки. Дело в том, что в каждом клочке вам придется дублировать структуру статьи в целом. Статья — это фрактал. Важно воспринимать ее именно так. Фрактал. Фрактальные структуры — это структуры, которые состоят из множества подобных себе же структур. Хороший пример фрактальной структуры — это галлюцинации под псилоцитиновыми грибами. Есть мнение, что все нейронные структуры похожи. Ну, а, например, а, хороший пример, кстати, фрактальной структуры — это компьютерные сети. У вас есть веточка. Если вы начинаете двигаться по этой веточке, вы попадаете на точно такую же веточку, а эта веточка дальше раздваивается на еще одну веточку. В природе, например, некоторые виды капусты брокколи растут по форме фракталов. Нет, не брокколи, цветная капуста, прошу прощения, да. Вот. У некоторых цветов. Ну, вот напишите фракталы, посмотрите Google Images, у вас-то есть компьютер. Короче, фрактал — это бесконечное повторение подобий. Как это работает в случае со статьями? Каждая ваша главка, блочок, состоит из тех же элементов, из которых состоит основная статья. Она точно так же состоит из заголовочка. Иногда может быть, если статья действительно большая, свой под И каждый плачок начинается с интригующего первого абзаца, который человек должен начинать читать. А да, но это полезное упражнение, если вы действительно большой текст. Вот. И точно так же вы ему затем должны объяснять, а почему вы, собственно, опять придумали этот первый абзац, и про что будет, по сути, вот эта часть текста, которую вы сейчас расскажете. Условно, если вы пишете о Донецке, который стал менее криминогенным, вот у вас есть главка, в которой вы пишете про криминальную установку в Донецке раньше, и вы пишете, что да, вот эта главка, она как бы была устроена раньше. Затем у вас про то, как Донецк побогател. И у вас уже это, э, первый абзац про то, как он побогател, и вы приходите в ресторан Пушкин, по-моему, он называется, а там уже каждого столика пуфик для собачек как -то. Потому что город высокой культуры и улетает. Как можно без для собачек? Ну и потом уже объяснение, что вы про вот эту вот вообще всю роскошь рассказываете в контексте экономического подъема Донецка, который повлиял на вас. Вот. Ну и если у вас там появляется следующий блок, который рассказывает про то, как это связано с миграцией э, донецких чиновников в Киев, и другие и на другие высшие должности в других областях, то у вас, следовательно, новый первый абзац, про который вы заходите в кабинет к чиновнику, который еще вчера был начальником автобазы, а теперь он управляющий МВД в Николаевской области или какой-нибудь еще, и объясняете, что все это связано, в том числе, с административным влиянием. По сути, у вас каждый вот этот плачок, это такая мини-статья, на этапе, ну, просто человек, когда видит визуально разбитый текст, Каждый конец кулачка для человека это повод бросить его. Правда. Люди не хотят читать. Чтение – это вообще навык, который появился у нас у единственных из приматов на довольно позднем этапе эволюции. Это серьезная умственная работа, нам это не нравится. Мы еще нормально более-менее воспринимаем текст на слух, но вообще это серьезное привлечение процессора. Ну, люди не любят читать. Даже те, кто думает, что любят читать, они не любят читать. Ну, абсолютно серьезно, это мозг отдых, ну, а, нужно каким-то образом скормить человеку все эти тысячи знаков так, чтобы он не заметил. Вот. Единственный способ это никогда его не отпускать. И как только он хочет свалить, бросать новый крючочек. После каждого блока текста вот, человек когда визуально видит отбивку, он хочет свалить. Не отпускайте его. Если вы откроете теплокарты Яндекса, у всех на, на сайте стоят теплокарты Яндекса срочно поставить. Паша, может, ты покажешь со своего компа? У правда, есть точно. Я могу даже через корней аккаунт зайти показать.